إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Амма ба'д, дорогие верующие, сегодня наша проповедь «Ибтилаат, ваззалазиль, вальфайданат, валь-ясар». Дорогие верующие, сегодня наша проповедь о испытаниях, которые Аллах дарует верующим людям, напоминанием, посланием от Господа миров, как землетрясение, как наводнение, как ураганы. Это является посланием от Господа, чтобы верующие Аллаха вернулись к Аллаху, чтобы верующие Аллаха покаяние сделали, чтобы оставили свои грехи, чтобы между собой были на самом-то деле, как Аллах нам описывает, умматан вахида, одной общиной. Напоминание от Аллаха, что умма это единая умма, что это умма одна тело. Когда где-то бывает, скажем, проблемы, бедствия, испытания, другие должны также переживать за них. Так же, как за своих родных братьев и сестер, как своих домочадцев. Это является настоящей уммой, если они будут болеть друг за друга. Аллах в Коране нам говорит, дорогие верующие, что испытания будут посылаться верующим и неверующим. Если человек неверующий, это не значит, что у них не бывает таких испытаний. У неверующих тоже бывают испытания. Однако им не бывает за это испытание награды, дорогие верующие. Однако верующим бывает награда тогда, когда они довольны этим испытанием Аллаха. Верующий должен быть довольным о том, чем Аллах сообщает ему. Будь доволен моими дарами, говорит Аллах. До сих пор я тебе даровал благо, безопасность, хорошую постель. А теперь благодари меня за то, что я у тебя забираю. Это мое, говорит Аллах. Аллах нам дает знать, что это его собственность. Земля и небеса, и то, что живут на земле и в небесах, это собственность Аллаха. Аллах говорит в Коране нам, дорогие верующие, чтобы мы верили правильным образом. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Сура Аль-Бакара, 155 аяте Аллах нам сообщает: мы непременно испытаем вас незначительным страхом. Мы это увидели, дорогие верующие. Голодом увидели, дорогие верующие. Потеряли имущество, увидели, дорогие верующие. Людей и плодов обрадуй же терпеливых. Аллах что говорит нам? Обрадуй терпеливых, будь терпелив. Предопределение Аллаха. Также Аллах говорит дальше: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Которых, когда их постигает беда, они говорят что? Какие слова? Воистину мы принадлежим Аллаху, и к Нему мы вернемся. То есть верующий убежден должен быть. Верующий должен быть готов к встрече Аллаху. И также дальше, говорит, Аллах нам сообщает в Суре Аль-Бакаре, 157 аяте: «Улаика алейхим салавату мир раббихим ва рахма, ва улаикум мухтадун». Они удостаиваются благословения своего Господа и милости. Они следуют прямым путем, потому что они довольствуются, они благодарны Аллаху, они в терпении. Посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сообщает нам, дорогие верующие, смотрите: «Аджабан ли амрил му'мини». Какое странное дело у верующего человека, мусульманина, единобожника, сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям: «Инна амру куллуху хайр». Все его дела верующего человека в благо, ему же благо. «Валейса залика илля ли ахади илля ли му'минин». Кроме верующему нету этого другому. Кроме верующему единобожнику. Береги свой таухид, береги свой иман, акиду. Если уйдешь оттуда, не будет тебе блага за испытание, которое Аллах тебе дарует. «Ин асабату саррау шакара». Когда к нему приходит благо, он делится этими благами. Шакара. «Факана хайран лаху». И это ему благо. Как мы знаем, в суре Нуне Аллах рассказывает в суре Аль-Каламе о том, у кого был сад, отец делился
но когда уже сыновья не делились, что Аллах с ними сделал? Ихним имуществом. Факана хайран лаху, Аллах сказал, если он делится, значит благо. وَإِنْ أَصَابَهُ ضَرَّاءُ صَبَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Если его постигает беда, он проявляет терпение, он не гневается на предопределение Аллаха, он доволен қада валь қадар, то, что Аллах предписал ему, он доволен. И также, дорогие верующие, мы должны знать, وَقَدْ يَكُونُ عُقُوبَةً. Иногда наказание бывает, то, что нас постигает, наказание за что? За грехи определенных людей. И верующие люди, мусульмане, не справились против этих грехов и этих грешников. Не смогли они изменить ни этих людей, ни эти грехи. Как если кто-то построил харамное кафе, построил халяльное кафе рядом, кто-то построил харамный банк, построил халяльный банк, кто-то построил харамную школу, построил халяльную школу. Не справились мусульмане. Что теперь дальше? Аллах Субхану ва Та'аля посылает общее наказание. Общее наказание бывает, Аллах посылает. Те, которые старались делать что-то, Аллах их забирает шахидами. А тех, которые согласились с ними на их грехи или на их предательство, последовали за ними, Аллах всех их проклянет и забирает, и уничтожает. Им будет мучительное наказание, а этим будет чего? Шахада, мученичество. Потому что они старались изменить, но не изменили. Баракаллаху фикум. Аллах говорит в Коране, сура Шура, 30 аяте: «Вама асабакум мин мусиба, фабима касабат айдикум ва яфу ан кафир». Смотрите, сами люди делают много чего, Аллах нам сообщает. «Вама асабакум», то, что вас постигает. Из бед, которых постигает, это то, что приобрели ваши же руки, Аллах говорит. Вы же сами являетесь преступниками, Аллах говорит. Вы же сами сделали это все, не Аллах. У Аллаха есть закон, когда приступает этот закон, случается. Аллах говорит дальше: «Ваяфу ан кафир». Аллаху акбар. И Аллах является прощающим. Многих Аллах прощает. Хоть он старался изменить сердцем, делал дуа против мункарата, против плохого, Аллах Субхану ва Та'аля прощает таких даже, кто не справился. Аллах вводит их в райские сады, делает их мучениками. Итак, дорогой верующий, дальше Аллах говорит в другом аяте, суре Руми, 41 аяте: «Захар аль-фасаду», говорит Аллах, «фил барри валь бахри бима касабат айдин нас, льюдикум ба'да аллади амилу ла'аллахум ярджи'ун». Захар аль-фасад. Появилось нечестие, убийство, неверие. Все то, что видят люди, грехи. Быть может, не знает, однако это грехи остаются грехами. Фасад, нечестие на земле. На земле и на суше. Сколько мы видим, какие грехи делают люди на море. Ла хауля ва ла куввата илля билля. Людям становятся известны эти грехи даже. Бима касабат айдин нас. Это люди сделали, говорит Аллах. Люди сами сделали. Льюдикаум ба'да аллади. После этого чего? Аллах дает им вкусить наказание Аллаха. И страдают даже невинные. Ла'аллахум. Ла'аллахум чего, говорит Аллах? Быть может, они вернутся к Аллаху, раскаются после этих знамений. Быть может, люди вернутся к Аллаху, дорогие верующие. И также, когда землетрясение было в Медине, в городе Медине, посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, воспитал своих сподвижников, смотрите как, не жить с кем? Грешниками, не жить тиранами, не жить преступниками, отдаляться от преступлений, от больших грехов. Умар бин Хаттаб говорит: «Хатта истафакат ис-сурур», говорит, рассказывается, трещины пошли на ихних кроватях, разрушаться много чего начало в Медине. Умар бин Хаттаб встал и начал говорить: «Ахдаттум», вы изменили религию? Изменение религии, убеждение, в поклонении, изменение бид'a пришло, нововведение пришло идеологии мусульман, нововведение пришло поклонение мусульман. Изменили законы Аллаха, дорогие верующие. Ла хауля ва ла куввата илля билля. Умар бин Хаттаб испугался из-за этого. Факал: «Лакад а'джальтум», вы поспешили. Еще Умар, праведные халифы, еще живы. Землетрясение в Медине. И Умар сказал после этого: «Лаин адат», если еще раз будет, я уйду из Медины. Я не буду жить с грешниками, я не буду жить с преступниками,
я подальше буду держаться. А представляете, те, которые следуют за преступниками, компания преступников, поддерживает преступников. Ла хауля ва ла куввата илля биллах. Это приводится в Сахих аль-Байхаки. Итак, дорогие верующие, ибтиля ли каумин ва акубатин ли ахрин, как мы сказали, бывает наказание одним, дары, подарок от Аллаха, мученичество, шахада другим. Как мы сказали до этого. Аля я'ламу ман халака ва хуа латифул хабир. Разве не знает тот, кто создал? Он является, Аллах субхану ва та'аля, мягок, и ведущим Аллах является во всем. Итак, дорогие верующие, из милости Аллаха является некоторые землетрясения, некоторые беды, как мы упомянули вам. И милость почему? Потому что Аллах делает одних шахидами, мучениками. Посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Аш-шухада у хамса». 5 людей шахидов. Ну, конечно, в хадисах перечисляется, кто хочет вернуться в Инстаграме, 78-я лекция, баракаллаху фикум. Рассказывается больше 20 шахидов. Рассказывается больше 20 шахидов. Не только тот, кто умер на пути Аллаха. Посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисе: «Аль-мат'ун». Аль-мат'ун кто? Тот, кто умер в общей болезни, в чуме. «Валь-мабтун», тот, кто умер кишечными заболеваниями. И также легкими, заболеваниями легких. «Валь-гариху», тот, кто утонул. Посмотрите, наши братья утонули. Наши братья умерли. Баракаллаху фикум. Пусть Аллах смилуется над ними в Марокке, и в Ливии, и в Сирии, и во всех странах, и в Украине. «Васахибуль хадми», и тот, кто умер под зданиями. Смотрите, сколько снесло. Волна была, говорит, 30 почти метров. Волна была в Ливии 30 почти метров. Сметали здания просто. Инна лилляхи ва инна илейхи раджиун. Соболезнуем мы, дорогие верующие, эти народы. «Васахибуль хадми, вашшахиду фи сабилиллах». И также мученик, сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, на пути Аллаха является шахидом. Хадис передал имам Бухари и Муслим. «Юстахаббу», сунна, желательно является, дорогие верующие, когда мы видим такие знамения, послания людям от Аллаха, мы должны вернуться, таубу делать. Таубу сделать. Быть может, ты нарушил права людей, общим всех. Быть может, ты нарушил права своей семьи. Быть может, ты нарушил права кого-то другого. Верните права. Таубу, дорогие верующие, быть может, нарушил права самого Аллаха. Поэтому сунна является таубу сделать, оставить грехи, спешить добрым деянием, спешить истихфару, просить прощения у Аллаха, как Аллах в Коране нам об этом сообщает. Также делать садака, как дуа и садака спасает нас от бед. Аллах в Коране говорит: «Вама кана Аллаху муаддибахум ва хум ястагфирун». Аллах их не накажет, если они будут просить у Аллаха прощения. Но если Аллаха не просит прощения, быть может, ты просишь у Аллаха прощения, но не вернул право человека. Ты просишь у Аллаха прощения, ты не вернул право человека. Или, быть может, ты не вернул право народа. Взял у него, у этого народа, не по праву. Инна лилляхи ва инна илейхи раджиун. Итак, дорогие верующие, ни'мату табатиль ард. Эта земля на самом-то деле является благом, когда она стабильная. Аллах говорит в Коране: Аллаху лади джа'аля лакум аль-арда караран, вассамаа бинаан. Аллах тот, кто сделал землю стабильным, что можно жить на ней. И также Аллах сделал небо для нас покрывалом, то есть небо для нас, как крыша для нас, небо, дорогие верующие. Аллах нас оберегает, Аллах нас бережет, дорогие верующие. И также, дорогие верующие, Аллаху субхану ва та'аля ябталил ибадаху беззалазил валь баракини юдаккирахум. Аллах напоминает нам землетрясениями, быть может, вулканами, наводнениями, разными напоминаниями Аллах напоминает, чтобы мы вспомнили благо Аллаха, как мы упомянули раньше в начале проповеди. И мы знаем, дорогие верующие, нельзя мусульманину откладывать покаяние. Как мы сказали, покаяние, если ты каждый раз будешь откладывать, за то, что человек откладывает покаяние, набираются грехи. Им больше и больше становится. Если человек откладывает покаяние. Быть может, если ты право человека не вернул, а сколько таких прав не вернули в Ливии, или в Марокко, или в Сирии, или в Турции и других местах, или в Украине,
или в России, или в других местах, сколько нарушается права людей, потом еще люди ждут они милости Господа. Да, коммунистам, безбожникам Аллах иногда не посылает такие знамения, как коммунистам, безбожникам. Они и так не понимают. Они и так будут вечно в аду. Но чуть верующим Господа Аллах посылает напоминание, чтобы они вернулись к Аллаху, чтобы они вернулись в пути пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Это является напоминанием. Аллах говорит в Коране: «Алям надж'аль арда михада». Разве Аллах не сделал для вас землю ложей, что даже можно спать на этой земле? Не болото, а ложем. И так Аллах говорит: «Вальджибаля аутада». Разве Аллах не сделал горы колочками забитыми, чтобы эта земля не катилась, чтобы был баланс на земле? Колочками забита эта земля. Сура Набай Аллах сообщает. Из признаков конца света мы должны знать, дорогие верующие. Маленькие признаки конца света посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что будет много землетрясений. И он сказал: «Ла такому саа», не будет судного часа. Маленький признак конца света. И сегодня, чтобы это не происходило, мы должны бороться с собой. Что будет, сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям: Аллах заберет знающих людей среди нас. Сколько людей сегодня вышли с этой мечети учить знания шариата, чтобы в этом городе не было судного часа. Сколько людей вышло. И посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: тогда, когда Аллах заберет знающих людей. Дальше, вот так залазиль. Мало будет знающих людей, больше будет землетрясение. Время приблизится, сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, и мы видим, сколько нету бараката времени. Час, раньше час, как сегодня 10, 15, 20 минут. Спросите старших в возрасте. Они вам напомнят, как был баракат чуть раньше, а сейчас какой баракат. Почему? Потому что грехи слишком публичные стали. Когда грехи распространяются, бараката мало бывает и во времени, и в людях, и имуществе. Итак, посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, дальше говорит: «Ваяктруль харадж». Распространится убийство. Много будет убийства, сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям. Это признаки конца света. Тогда нужно остановить убийство. А для этого есть пути, как нужно остановить. И также посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сообщает нам, саллаллаху алейхи ва саллям, скажите: «Хатта яктура фикумуль маля фаяфид». Даже до такой степени будет, много будет у людей имущества. Спросите, 40-50 лет тому назад, как люди жили. Люди ценили хлеб с чаем. Если есть чай, посыпать сахара. Радовались с хлебом, с маслом. Сегодня сколько еды на столе, посмотри, и сколько ты благодарен Аллаху за то, что Аллах дарует. Сколько, посмотрите. Ла иляха илляллах. Как мы далеки от ни'мата Аллаха. Не благодарим, дорогие верующие, я говорю общим, беда. Не благодарить Аллаха, значит Аллах забирает. Итак, дорогой верующий, посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сообщил нам об этом в Сахих аль-Бухари. Также посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, и Аллах нам сообщает, аяте в Коране, что землетрясение, как мы сказали, напоминание от Аллаха. В сурате Хаджи, первых и вторых аятах Аллах приводит: «Я айюхан нас», говорит Аллах. О люди, Аллах обратился. «Иттаку раббакум инна зальзалата саати шайун азим». Бойтесь своего Господа. А бояться это что? Слушаться приказов Аллаха, исполняя их. Оставлять запреты Аллаха, оставляя их. Слушай запреты Аллаха, оставляя их. «Иттаку раббакум», слушайте своего Господа богобоязненным образом. «Инна зальзалата саати». Час землетрясений, он великий, говорит Аллах. Он является великим. И дальше это аят. Итак, дорогой верующий, «Инна зальзалата лаха асбабун ва хикам». У землетрясений есть причины. Конечно, мы не против причин. Ислам и религия Аллаха не против причин. Но природа сама по себе не делает ничего. Буря сама по себе не делает ничего. Аллах послал. Как мы рассказывали рассказ о сабиитах, то есть саби, рассказ Саба, в котором жили в Йемене. Что Аллах с ними сделал их плотиной? Что Аллах сделал их ГЭС, как сегодня сказать, ГЭС современный?
И в Ливии то, что случилось, почему? Хикам ва асбаб. Причины есть, мудрости Аллаха есть, дорогие верующие, чтобы ливийцы и не ливийцы, и марокканцы, и другие народы, чтобы вернулись к Аллаху, чтобы верующие сплотились под ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. Разве этого не хватает? Аллах наказывает всех. Для Аллаха это мир, и то, что в этом мире, если нету единобожия на убеждении, на словах и делах, нету цены, грош цены этому миру у Аллаха. У Аллаха грош цены, поэтому Аллах посылает эти беды, дорогие верующие. بارك الله فيكم أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة بسم الله الحمد لله له الحمد الحسن والثناء الجميل يقول الحق وهو يهدي السبيل. Мы соболезнуем за наших братьев и сестер, как мы сказали, пострадавших. В Ливии только что утром читал я 20 тысяч потерянных людей. 20 тысяч. 11 200 умерли. То, что нашли они. 20 тысяч домами, семьями ушли в море. Рассказ Саба. Послушайте внимательно рассказ Саба. Пошло ширк, многобожие. Ослушались Аллаха. Воровство, кража, преступление за преступлениями. Аллах, субхану ва тааля, распоряжается в своем владении, в своем собственности. Аллах делает то, что Он пожелает. И Его не спрашивают, почему ты этого сделал. У Него есть свои мудрости у Аллаха. И причины, конечно, как мы сказали, не отрицаем, есть причины. «Вама нурсилу бил аяти илля тахвифа», Аллах сказал. Мы не посылаем свои знамения, кроме как устрашая, что с вами тоже будет, если вы ослушаетесь. И с вами будет такое же, если вы не послушаетесь Аллаха. Как верующих единобожникам это что? Которым порицали порицаемое, им будет мученичество, шахада. А те, которые в грехах потонули, утонули в своих же грехах, ослушались Аллаха и Его посланника в своем неверии, им будет наказание. Им будет наказание, они не будут шахидами, они не будут мучениками. Итак, дорогие верующие, файданат, как мы сказали, файданат, это имеется в виду наводнение, буря и землетрясение являются знамениями Аллаха. Как Катада сказал, Аллах, субхану ва тааля, устрашает своих рабов своими знамениями так, как Он пожелает. Но однако люди должны взять урок из этих знамений. Люди не должны забывать. Аллах, субхану ва тааля, когда находятся люди в гафлате, беспечности, посылает им опять знамения. Верующим людям, но не безбожникам. Итак, дорогие верующие, во время Абдулла бин Мас'уда, он был в Куфе. И он сказал, Абдулла бин Мас'уд, «Я и он нас, инна раббакум», он сказал, Аллах вам посылает намек, упрек за то, что в Куфе идут какие-то грехи. Идут преступления, ослушание Аллаха в Куфе. Разве мы живем во время сподвижников, чтобы мы были в лучшем положении, чем сподвижники? Мы просим Аллаха, дорогие верующие, чтобы мы размышляли и получили урок. Мы просим Аллаха, дорогие верующие, шагаду для наших братьев в Марокко, в Ливии. Мы просим Аллаха, дорогие верующие, также погибших нашим братьям в Украине, мусульманам, шагаду на пути Аллаха, чтобы они получили. Мы просим Аллаха, дорогие верующие, пострадавшие мусульмане в Украине, пострадавшие, они получают шагаду, дорогие верующие. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, зульман тот, кто умирает, в огне тот, кто умирает, тот, кто умирает в воде, тот, кто умирает. Шагада, дорогие верующие. Но мы желаем, конечно же, на шагаду на пути Аллаха, хоть это не является путь Аллаха, дорогие верующие. И мы просим, дорогие верующие, Аллаха, мученичество нам также, дорогие верующие, на Его пути. И чтобы мы умерли в городе Медины, в городе посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, на лучшем месте в Мекке и в Медине. Мы просим, дорогие верующие, благополучия, безопасности всем мусульманам и немусульманам.
Мы просим Аллаха, дорогие верующие, чтобы Аллах открыл наши сердца пути пророка Мухаммада, саллаллаху ассалям, чтобы мы жили на этом пути, чтобы мы умирали на этом пути, дорогие верующие. Мы просим Аллаха, дорогие верующие, джаннатуль фирдаусуль а'ля. Мы просим Аллаха высшую степень рая фирдауса. Чтобы мы были, дорогие верующие, вместе с пророками, с подвижниками. Мы просим Аллаха помиловать и простить наших родителей, наших близких, наших братьев, мусульман и сестер. Аллахум руддал уммата илейка раддан джамиля. Аллахум руддал уммата илейка раддан джамиля. Аллахум ахфир муслимин и муслимат фил Магриби ва фи Либия ва фи джами'ил анха'ил алам. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات في ليبيا وفي المغرب اللهم اغفرهم اللهم تقبل شهادتهم اللهم تقبل شهادتهم اللهم اغفر لهم اللهم أمنهم في أوطانهم اللهم احفظهم بين يديك اللهم احفظهم بين يديك برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أنت أخي أقم الصلاة